Всем привет, друзья, с вами Жека. Короче, сегодня вся страна Вася, празднует День студентов. Что интересно, таких праздников в году два. 17 ноября и 25 января. Ну, на Татьянин день. Да. Ну, это если, типа, студенты не успели отпраздновать, ну, не получилось с первого раза отпраздновать праздник, да, то можно пересдать праздник в январе. Да. Значит, наши учебные заведения, высшие, делятся на две категории. Значит, это элитные, из которых выпускают дипломатов, и обычные вообще, из которых выпускают людей, которые работают на заводах и делают дипломаты для дипломатов. Значит, чтобы поступить в элитный вуз, много ума не надо. Бабла надо много, ума нет. Да. Значит, мне кореш рассказывал, что для того, чтобы поступить в университет Шевченко, надо сдать как минимум, ну, где-то пару тысяч лезть в Украину. Вот так отдельный разговор, Вася, это, конечно, студенты Кимо. Значит, смотрите, среднестатистический кимошник, Вася, носит на себе бюджет джитомера. Значит, смотрите, куртка от Армани, туфли от Гуччи, сумка от Луи Вито. Вася, я вам отвечаю, честное слово, что ни Гуччи с Армани, ни Луи с Витоном таких шмоток себе позволить не могут. Вот. Значит, смотрите, что да, если гапануть одного кимошника, Вася, то можно как минимум сделать себе ремонт в хате. Но, но я поступал благородно. Я все, что отжимал у кимошника, пробухивал со своими друзьями ПТУшниками. Ну, типа Рубин понял? <связать> да. Дальше. Смотрите, в курсе вы, что вот эти универы первыми поменяли систему оценивания. Если раньше ставили четверки и пятерки, сейчас, сейчас Вася, они ставят буквы, понял? Ну, типа А, Б, С, Д и, и Е. Нахрена этот цирк? Непонятно. Но если вы уже ставите буквы, то ставьте наши. Хорошо учишься. мы, Молодец. Плохо учишься. Х. Ну, типа, не молодец. Вот. Короче, непонятно с этими мажорами обычно. Да, вот другое дело студенты обычных вузов. Это самые, Вася, живучие существа в мире. Я серьезно. Я не знаю, как бы я прожил, если бы я питался тем, что им в столовках дают. Если... Ну, правда, я зашел один раз, Вася, купил пирожок. Собирался только его откусить, он, Вася, загавкал и убежал. Честное слово. А еще не задумались, почему у нас учится так мало иностранцев. Серьезно, потому что ни один англичанин вас вот, не сдаст зачет по-английски. Потому что с произношением наших преподов вот, он вообще ни хрена не поймет. Вот. Дальше. Другое дело жизнь вообще. Серьезно, значит, смотри, пять лет Вася вот, живет с четырьмя типами, под пристальным наблюдением коменданта общается. Вот. Заканчиваешь институт, Вася, а такое ощущение, что ты реально пятерку строгочат вот. Про интим я, Вася, вообще молчу. Смотри, заниматься сексом нужно только в женской общаге. Почему? Да потому что, Вася, в отличие от мужской общаги, там не будут кричать, Вася, шайбу, шайбу, Вася. Вот. И не будут предлагать свою помощь. Понял? Короче, Вася, подытожим. Лично я предлагаю назначить министром экономики любого из студентов КПИ, Вася, Потому что эти люди точно знают, как жить припеваючи на 30 гривен в день эти люди могут бюджетом распорядиться так, что останется еще на сигареты и призывать ее. Понятно? С вами был Жека. Живите четко и не косячь. Пойду отправлю.